Ну, конечно, у меня хорош, хорошие чувства. Я очень рад, что вернулся в Киев, в Динамо. Это большая ответственность за меня и работа тоже. И спасибо президенту, что он мне дал такой шанс. Мне надо еще, конечно, учиться. Я молодой, это другая работа, чем работа футболиста. Так что все перед мной есть. Надо смотреть, надо учить, надо хорошую работу провести и чтобы все у Динамо получалось, чтобы были хорошие результаты, тогда будет у меня тоже хорошее чувство. Три-четыре года не был в Украине, когда играл за границей. Скучал по Киеву, по Динамо? Да, конечно, я тут оставил очень много друзей, и я скучал, и, конечно, я свое такое золотное время футбола оставил у Динамо, и я сказал, я очень рад, что вернулся в Динамо но есть да есть задача конечно и работать помогать и первой команды в спортивном этом сектору надо смотреть, конечно, и, и футболисты И все как бы любая задача и от главного тренера что расскажет я готов, я, я хочу работать, есть э, я сказала очень большая ответственность и за меня это очень хорошо.